Sunt Ioan Cerga, avocatul lui domnul Felix. Deci astăzi a fost reținut o persoană după schema analogică care deja organul de urmări penală ontarit-o prin hotărârea județului Tivărești, anume, a fost reluată o urmărire penală din 2013, necătând la faptul că legea prevede un an de zile, deci timp de peste 3 ani, organul de urmări penală reia urmărirea penală și, după aparerea mea, pe ascuns, fără a fi citată persoana în mod legal, cum este stabilit în cod procedură penală, deci al reține, fără a elibera documentele de pornire urmării penale, de reluare, deci am rămas numai cu proces verbal de reținere. Asta e. Eu vreau să, domnul avocat a vorbit juridic, eu vreau să comunic modul abuziv, ilegal, dezmăt și în stil la Vrente Iberia, cum colegul nostru, atunci când s-a lăsat în tuneric, a fost reținut de către trei colaboratori ai poliției la indicația Procuraturii Municipale. Deci, datorită poziției noastre dure civice, am insistat ca să fie numai decât obligatoriu prezent avocatul și preț de o oră și un pic am așteptat avocatul. De altfel, ei, în stil bădărănesc, ilegal, abuziv, au încercat, când s-a lăsat întuneric, să-l pună în mașină pe colegul nostru și să-l aducă la procuratură. Trebuie de menționat faptul că Felix Grincu este un fruntaș al partidului nostru. Întotdeauna, mereu, a manifestat o poziție dură față de regimul banditesc al lui Plahotniuc și este foarte și foarte clar oricui că acesta este un dosar politic și nu are nimic cu norma legală. În premieră, eu și colegii mei am fost invitați de către șeful Procuratorului Municipale Popa și am avut o discuție în biroul procurorului. Am discutat, noi ne-am expus opinia noastră, încă o dată, că acest dosar penal nu are nimic cu norma legală. Dumnealui a vorbit despre fraza celebră a reprezentanților organelor de drept, totul s-a petrecut în conformitate cu legislația în vigoare, inclusiv reținerea, însă noi avem imagini video, live, cum că numai nu respectarea normei legale a fost atunci când colegul nostru a fost reținut, iarăși în stil la Vrente Iberia, probabil nici în 1937 nu aresta oamenii așa cum a fost arestat, reținut azi colegul nostru. Evident, acești colaboratori ai poliției au stat ascunși, l-au pândit, pentru că noi am ieșit afară din birou atunci când era ziua și nu s-au atins de el, cum a notat, cum s-a lăsat noaptea, au tăbărât peste colegul nostru, la indicația procurorilor superiori. Seamănă la Indigo acest dosar cu cazul Anei Ursache, deci un dosar prăfuit, clasat din 2009 și redeschis astăzi, miraculos dimineață, și când s-a lăsat întunericul, l-au arestat pe colegul nostru. Vreau să spun că ne-am mobilizat, vedeți, se mai apropie colegii noștri și noi suntem siguri că vom reuși prin poziție dură civică să reușim eliberarea. Acțiunile dumneavoastră pe viitor, acțiunile partidului. Vorbește și colegul meu Nicolae Țipovici. Значит, мы в любом случае не будем осуждать это так. Почему? Потому что то, что сегодня случилось с нашим соратником, с нашим однопартийцем Феликсом Гринку, завтра так же самое может случиться с каждым из нас. Мы очередной раз убедились, что режим Плахотнюка боится нас и боится наших высказываний против него. И это доказало сегодняшние результаты, сегодняшние действия прокуратуры и работников полиции. Мы, когда нас пригласил прокурор муниципальной прокуратуры Игорь Попа, он не сказал нам, что Феликс уже арестован и Феликса уже увезли. Практически нас обманул. Он нас пригласил, чтобы нас успокоить, чтобы мы не протестовали, мы успокоились. Конечно, никто не успокоится, никто не собирается идти домой, ложиться спать и ждать, когда за ним приедут за следующим. Все, что мы делали, все, что делается до сих пор, мы делали все это легально. И мы не делали с каким-либо умыслом и домыслом, что мы хотим какой-то сделать массовый протест или беспорядки в массах. Это нам приписывает все прокуратура. Все то, что делается сегодня, все те дела, которые уже были давно закрыты, это дело с 2009 года, в 2013 году оно было закрыто, это дело. Сейчас эти дела все возобновляют, так же самое, как и по отношению к нашему лидеру Рената Усатову, его возобновляют это дело и возобновили. Так же самое возобновляют ко всем сторонникам, всем активистам нашей партии.
Я хочу сказать одно, что как бы ни старался режим, как бы ни пытались остановить или как-то запугать нас или вообще общество, у них это уже не получится. Почему? Потому что у людей уже накипело, людям все это надоело. И то, что они делают, что, во-первых, первое, могли просто-напросто человека пригласить повесткой или по телефону пригласить в прокуратуру. Он должен был дать объяснение, поставить его в известность, что возобновили это дело, а не просто прийти ночью, выскочить из кустов и задерживать человека, который, я думаю, не думаю, а больше чем уверен, что он невиновен. Конечно, адвокаты будут работать. Конечно, мы не будем ни в коем случае опускать, у нас не будет ни в коем случае опускаться руки, мы будем идти дальше, и больше чем уверен, и скорее всего, что это будет так. Завтра будет массовый протест, это будет либо перед прокуратурой, либо будет в КПЗ на Тигине, где находится наш коллега Феликс Гринку. Мы будем собираться и мы будем требовать его освобождения. Почему? Потому что у этого человека есть дома трое несовершеннолетних детей. Этот человек не нарушал закона, этот человек не убегал со страны. Этот человек с утра до вечера находился в офисе нашей партии и работал со всеми нами вместе. И... Значит, мы не знаем, где Феликс, насколько мы поняли от адвоката, что Феликсу вручили мандат на арест на 72 часа, его отвезли, прежде чем нас пригласил прокурор Попа, его отвезли в специзолятор, как это называется. Дмитрий Чугашенко, бывший кандидат от нашей партии на пост президента. Мои коллеги уже много сказали, я хочу добавить такую политическую оценку. Мы сказали и прокурору муниципия Кишинев, господину Попе, что мы расцениваем это дело как политическое преследование одного из активистов нашей партии. Феликс Гринко является членом Национального совета, он один из координаторов по столице, по муниципию Кишинев. Это случилось сразу же после окончания кампании по выборам президента. Во время этой кампании был выдан мандат на арест на 30 суток лидера нашей партии Рената Усатова. Он не смог из-за этого участвовать в избирательной кампании. И я считаю, как бывший кандидат в президенты, что то, что происходит, это в том числе вызов и сигнал избранному президенту Игорю Додону. Это такой сигнал, что да, вас избрали президентом, вы обещали реформировать юстицию, обещали навести порядок, восстановить законность, но система, вот эта карательная система Плохотнюка, она как работала, так и работает. Избрали вас президентом, не избрали, все равно я, Плохотнюк, делаю, что хочу. И я считаю, что после вступления в должность новому президенту нужно будет, по крайней мере, все ждут этого от него, высказать свою позицию по многочисленным уголовным делам с политическим оттенком. Это и дело того же самого Рената Усатова, это дело Анны Урсаки, это дело группы Петренко, это дела Петкова, Хачко, вот сейчас Феликса Гринку. То есть новый президент, он должен высказаться будет по этому вопросу, и мы ждем от него позиции. Спасибо.